службы отдела продаж Ольга Игоревна Сафронова. Собственно, добро пожаловать. И у нас еще есть тут вот отдельный персонаж, мы его чуть позже покажем. Это у нас Пафнутий. Он пока у нас так молчаливо присутствует. Он вообще не разговорчив. Но он здесь есть. Он вообще? То есть вы его не обучали? Нет, ну зачем? С нейронными сетями? Зачем? Я вас умоляю. Все попроще. Он несет функцию демонстратора и справляется с ней прекрасно. Это мы сейчас к нему попозже перейдем. А тут у нас звоночек какой-то. Да. Ну, итак. Кто-то рвется в эфир. Да. Итак, ну, собственно, мы про аппараты, да, храп. Давайте мы начнем издалека. Мы со смешного или как? Мы начнем с того, что обыденные вещи вдруг неожиданно для огромного количества народа оказываются незнакомыми. Что такое храп вообще? Ну, это такое веселое занятие, которое всем мешает, например, в поезде, и в гостиничном номере, в дома, супружеской кровати. Например. Тоже, знаете, удовольствие сомнительное, да? А самое главное, что когда человек храпит и вдруг неожиданно замолкает, и все домашние говорят: боже, какое счастье, мы сейчас наконец-то уснем. Вот в этот момент близкий человек не дышит совсем. Бывает такое. Бывает такое. И если это бывает больше 5 раз в час, и каждая остановка больше, чем 10 секунд, это значит, что человек уже страдает от недостатка кислорода. Вот эти остановки, они называются апноэ. Апноэ сна, остановки дыхания во сне. И если суммировать некоторые исследования, то становится, правда, слегка не по себе, потому что из 6 часов, когда человек лежит в кровати и делает вид, что спит, он 2 часа не дышит. Например. И как он себя после этого чувствует? Отвратительно. Ну, то есть он из этого мало того не дышал, он фактически и не спал. Конечно, потому что он все время вынужден быть начеку, мозг, который имеет одно главное генеральное задание – держать организм живым. Мозг тут мы мозг не особо даем ему возможность быть живым. Конечно, мы не даем ему кислорода. И мозг, бросая все свои дела, будет. Организм говорит: дыши, дорогой, дыши. И человек выныривает из любой стадии сна, пытается вдохнуть. Обычно с такими еще звуками. Конечно. А он как будто за жемчугом нырял. Он жемчуга не достал, но дышать он старается примерно так же, надышаться глубоко. Потом он повернется, потому что мозг даст ему команду: ты вот так не дышал, давай попробуем на другом боку. Захрапит снова. Это значит, что мягкие ткани, которые у него находятся в верхних дыхательных путях, под влиянием гравитации, некоторого лишнего веса, да и анатомических особенностей, они обвисли, и под потоком воздуха, который он вдыхает, они вибрируют. Вот это музыка сна такая, да, храп. А потом он чуть больше расслабился, и мягкие ткани раз, и перекрыли совсем. И сомкнулись. И он опять проснулся. А самое страшное, он не получает кислорода, у него идет нагрузка на сердце, на все сосуды, и где слабое место, да, собственно говоря, туда и идет большая нагрузка. А дальше он поехал днем за рулем. Спать-то охота. А спать-то охота, а это же неконтролируемый процесс. Может человек заснуть на работе, получить выговор или даже потерять работу. Это не самое страшное. Но, как выясняется, это не самое страшное. А страшно, когда он, например, садится за руль локомотива, и у него электричка за спиной, а он вот так вот спал. Или он летчик, и он на силе воли, он концентрируется, а потом он не может уже концентрироваться. Да и он едет на дачу, он хочет отдохнуть. Нормальное желание. Нормальное желание. Красный свет, на секунду закрою глаза. Или длинная дорога монотонная, и очень хочется спать, и контролировать это невозможно. Вот что такое апноэ сна. Ну и еще плюс развитие инсультов. И риск развития инсультов, инфарктов и диабета – это то, о чем мы говорили, где слабое место, куда рванет. Повышение давления артериального, обязательно. Плюс ночное повышение давления, которое еще и померить достаточно проблематично. Даже если вы его померяете, и даже если вы пьете таблетки, но механизм-то, он замкнут на нормальный кровоток. А в тот момент, когда падает гемоглобин,
да, нет кислорода, сердце начинает интенсивно разгонять бедную кислородом кровь. Компенсационные механизмы. Да. И какие таблетки? Они будут либо плохо работать, либо совсем не работать. Ну и нагружать другие органы, естественно, дополнительно. Да? Ну, мы же все время одно лечим, другое... Ну да, другому приходится терпеть. Да, другому приходится терпеть. Совершенно верно. То есть, казалось бы, такая обыденная вещь, как храп, остановки дыхания во сне. Вроде которые... ничего страшного, вроде Да такая ерунда. простая, да, ну шумно, ну да, ну вообще. 30 лет назад на эту тему очень сильно задумались австралийцы. И они были первыми. Они были первыми, они пытались спасти мужское население страны от инсультов, которые были, ну, очень много было инсультов. Мужчины прекрасного там 45-летнего возраста вдруг все были вот эти поражения, которые... Пили, наверное, много, расслаблялись хорошо. Кушали хорошо, выпивали, но это же, знаете, не повод так, это же... От инсульта умирать в 45? Да. Ну да, наверное. Можно же хорошо кушать, выпивать умеренно и вообще получать удовольствие от жизни. То есть они себе просто так решили, ага, чтобы не помереть, дай-ка мы себе что-нибудь придумаем. Нет, они очень страдали. Страдали? Они очень страдали, да. И очень хотелось убрать этот фактор риска. Но сначала надо было его найти. И вот это ночные остановки дыхания, которые, да, приводят к обеднению кислородом, да, и, соответственно, вот эта весь этот механизм был тогда, в общем, осознан, потому что вряд ли он был тогда обнаружен, он просто осознан был именно тогда. И вот 30 лет назад была изобретена первая такая машина, которая подавала воздух в дыхательные пути, раздвигая, армируя, так сказать, потоком воздуха вот эти вот ткани. Она умела? Ничего она не Ничего не умела. умела. Она была размером как хороший такой письменный стол, она гудела как нормальный пылесос. Люди, которые соглашались, просили дать это на тест, они ставили это В соседнюю комнату. в гараж, за стенку, вертели дырку шлангом. И первые маски были, ну, конечно, ни о каком комфорте и, скажем так, удобстве большом речи не было. Была речь о том, что человек просыпался утром с незнакомым доселе состоянием бодрости. Вдруг выспался. Вдруг выспался. Потому что человек, который лежит в кровати 10 часов и просыпается с ощущением, что он грузил вагоны, не спал ни минуточки, это значит, у человека нарушен сон. И самое первое, и самое правильное, если у него нет кого-то, ну, рядом там, тех, кто его послушает, тех, кто ему подсказал бы, да, это просто задуматься, в чем проблема. Если человек одинокий, то, в общем-то, это проблема... То есть, с одной стороны, он никому не мешает, но при этом он себя-то медленно Он себя загоняет, совершенно верно. Одинокий человек должен, прислушавшись к себе, есть вот элементарные признаки. Да, бесконечная вот эта вот усталость, дневная сонливость, многочисленные ночные походы в туалет. Дело в том, что когда человек спит нормально, никакой мочевой пузырь не имеет права ему помешать. Чувствительность снижается в 10 раз. Да? А тут человек 8 раз ходит в туалет. Организм это не значит... находит причину. Конечно, это не разбудить. значит, что он... Нет, это просто он не успевает погрузиться в ту стадию сна, где чувствительность уходит. И он бесконечно... Он плохо спит, он не высыпается. Почему он плохо спит? Проще всего проверить респираторным вот таким небольшим обследованием, скринингом, которое, в принципе, даже не требует каких-то, ну, не знаю, койко-мест в больнице. Есть, конечно, обследования, которые этого требуют. Это полисомнография, которая берет всю информацию со всех частей тела, или мозг, сердце, движение глаз, движение рук и ног. Но это, скажем так, с моей точки зрения, это может быть либо назначено доктором, например, неврологом, который сразу видит, что проблема лежит в плоскости неврологической, и дополнительно еще может быть у человека и апноэ, да? А если человек хочет это сделать недорого, дома и быстро, то он может это сделать, вот обследуясь... Теперь вот, собственно, можно посмотреть на Пафнутия. Да. Ну, собственно, вот он наш прекрасный Пафнутий, у него вот крепится ремень, да, то есть подается... Не, ничего не подается, у него Нет. просто... Он дышит, он одевает
эту систему на липком, ну, на липучем ремне, он ее оборачивает вокруг себя и нажимает на кнопку. Все, что нужно сделать. Вот эта штука на пальце, вот она. Да? Это пульсоксиметр, это волшебный напальчик, который определяет насыщение, процент, совершенно верно, насыщение крови кислородом. То, собственно, за что мы боремся. Да? В норме это порядка 97%. Любое снижение процента насыщения кислорода сигнал к тому, что есть проблема, соответственно, и внутренние органы уже страдают. Да? Вот это вот маленькая коробочка, это, собственно, есть аппарат. Там регистратор или там передающий датчик? Здесь у нас уже телемедицина или у нас пока нет телемедицины? У нас здесь телемедицина опосредованная. То есть аппарат забирает всю информацию в себя. То есть вот то, что подходит у Пафнутия к носу, это датчик потока. То есть что он выдыхает? Да, как он вдыхает и выдыхает. Вот эта вот пластмассовая штуковина на ремне, почти под мышкой, это называется датчик грудных усилий. То есть если вы вдыхаете, а в это время нет потока, то это апноэ. Если... То есть организм пытается легкими что-то делать, а дышать не получается. А между прочим, в этот момент, если мягкие ткани улеглись друг на друга, а легкие сделали усилия на вдох, то вот эти мягкие ткани, они вообще еще и слиплись. Да? И надо глубоко-глубоко вдохнуть, чтобы от этого избавиться. То есть вот эта штука, она собирает за одну ночь информацию о количестве остановок, об их качестве, потому что обструктивное апноэ и гипоапноэ – это попытки сомкнуться, да, то есть уменьшение потока воздуха. Это то, что можно решить механическим способом. И есть центральное апноэ, это когда дыхательный центр мозга не дает команды на вдох. То есть вдох быть должен, а его нету. Это некая регулировка организмом процентного соотношения кислорода и углекислоты. Ну, такой, находит какие-то там, что-то пытается сделать. Он что-то пытается сделать, и 5 вот таких остановок в час, меньше 10 секунд каждая, норма, которую мы не замечаем. Это некий запас прочности, заложенный у нас Творцом. Все, что больше 5? Да, все, что больше 5, это уже зона риска. В зависимости от количества этих остановок, риск может быть умеренным, там, начальным, да, там, средним и уже тяжелым. Так вот, что касается телемедицины, через USB кабель утречком доктор передает информацию в компьютер, и специальная программа расшифровывает данные. И доктор уже отдает, что же там было ночью. Доктор видит это, да. В принципе, поскольку система очень мобильная, легкая, и с ней справиться может абсолютно любой человек. То есть не требует какого-то сестринского участия, просто самостоятельно может Я вам одеть. больше скажу, она не требует даже присутствия докторов вот в пределах досягаемости, потому что если в поликлинике это дадут на дом, под договор аренды, под копию паспорта, под полис, под какие-то документы, да, которые обеспечат уверенность в том, что человек завтра вернется. Человек возвращает, информация снимается и отправляется, например, на расшифровку специалисту. Доктор должен иметь сомнологическая подготовка. То есть, в принципе, в поликлинике не обязательно должен быть сомнолог, то есть можно отдать удаленно. Безусловно. Самое главное, чтобы... То есть вот здесь у нас телемедицина. Здесь у нас уже телемедицина тут уже начинается. вот врач такая консультация. Конечно, конечно. Есть доктор-сомнолог, который прошел специализированную подготовку, который знает, на что он должен смотреть, который все понимает в этих расшифровках. Да? Желательно, конечно, для полноты картины, перед тем, как вот эту систему человек забирает домой, он заполняет некоторую анкету, где он указывает, это валидированная анкета, она есть везде, на всех ресурсах, StopBank, она
очень несложная, при этом она дает представление доктору, ну, скажем так, об общей картине человека, если он его не видел никогда. Ну, артериальное давление и рост вес. Нет, там скорее вот эти вот параметры: рост, вес, объем шеи, возраст, есть ли дневная сонливость, есть ли частые ночные мочеиспускания, есть ли попытки заснуть на диване перед телевизором. То есть вот такие элементарные вопросы, они дают некую общую картинку, на которую вот ложится результат обследования. И вот, пожалуйста, это действительно телемедицина. Сомнолог может быть один, а поликлиник может быть 15. Да? И он получает, смотрит, расшифровывает и отправляет по электронной почте в ту поликлинику, откуда это пришло. Пришел запрос. Причем это междисциплинарная штука. То есть на это обследование, по идее, должны, вот если говорить вот глобально и красиво, то для того, чтобы снять, вот, скажем, этот фактор риска, на это обследование должны отправлять кардиологи, неврологи, да, пульмонологи. Потому что если человек недополучает нужного количества кислорода, то все последующие схемы лечения будут либо не очень действенные, либо принципиально неправильные. Можно давать человеку таблетки всю жизнь. Будем лечить не от того. Да, как вариант. Но мы будем лечить не причину, мы не будем убирать причину, мы будем пытаться убирать последствия. А поскольку сон это волшебная штука. Вы знаете, это удивительный кусок жизни, который мы, вот проживая, да, мы, собственно, обеспечиваем качество дневной жизни качеством вот этого сна. И для того, чтобы не мешать организму настраивать эти стадии сна, да, очищать себя изнутри, выстраивать, он же как хороший электрик, мозг, когда он отключает все контролирующие функции в стадии глубокого сна, он выравнивает и обмен веществ, и воспалительные процессы убирает. То есть мы не должны ему мешать. Соответственно, надо бы убрать причину. То есть вот в современном нашем медицинском сообществе, по идее, вот это базовое должно быть, было бы, и не требующее большого количества финансовых вложений, но при этом люди, которые получают больничный по причине утренней гипертонии, они не будут его получать, потому что гипертонии у них утренней не будет. Или она будет в такой форме, которая будет совершенно не беспокоить, она будет убираться легкими препаратами, и человек будет работоспособен. Это то, что красиво называется превентивная медицина. Отлично. Вот. То, что от нас хотят. 4 по медицине. Да. Вот. И поскольку ничего не стоит на месте, да, то компания Рисмед, она же разрабатывает те самые австралийцы, которые придумали машину, которую ставили в гараж. Те самые австралийцы, которые, вот, к моему глубокому уважению, 30 лет занимаются этой проблемой. То есть они не придумали один раз гаджет, который действительно стал очень популярен в мире. Практически там в европейских странах в семье... Даже у нас уже не такая уж прям редкость. Вот у нас не такая редкость, но у нас это, к сожалению, лежит на плечах только потребителя. То есть помоги себе сам. Есть у тебя денежка? С диагнозом... Ну, вроде сейчас ставят диагноз, да, апноэ, или все-таки... Нет, диагноз апноэ к разной степени, он совершенно очевидно ставится, и аппараты продаются, просто они продаются... Коммерческой медициной. Коммерческой медициной, да. Еще раз говорю, в западных странах, где потребление аппаратов в разы, в десятки раз больше, где нет практически семьи после 40, где не было бы одного аппарата, где это, понимаете, вот у нас... Примерно как тонометр у нас. Как тонометр. Вы помните времена, когда тонометров дома не было? Помню. Это была редкость. Нужно было в поликлинику ходить. Совершенно верно. Можно было ходить в поликлинику. С глюкометрами примерно то же самое было. Совершенно верно. Потом, неожиданно, я помню это чудо, когда я зашла в какую-то аптеку, там можно померить давление. Да, сначала они появлялись в стационарных аптеках. Это я тоже помню. Да. Что такое тонометр дома? Это как зубная щетка. Он есть у всех, хорошо, если один, да? То есть по этому же пути, в принципе, идут очень многие медицинские гаджеты. И аппараты для СИПАП-терапии в нашей стране идут очень медленными шагами, потому что они
достаточно дорогие, и они не включены в программу страховой медицины. Но при этом они идут, и они из аппарата в гараже претерпели изменения достаточно серьезные. Очень Тут у нас серьезные. два последних, так, поколения. Вот это я уберу, чтобы не мешать. Вот этот аппарат... Потом скажем, для чего же мы его тут ставили. Это аппарат 10-й серии, ResMed AutoSet S10 AirSense. Значит, он уже, кроме того, что он может подбирать давление на каждый ваш вдох нужное для того, чтобы держать вот конкретно ваши воздушные пути вот в том, в той стадии раскрытия, которая нужна именно вам, то есть, да, пропускная способность вашего именно воздуховода учитывается вашим же аппаратом. Кроме то есть того, он уже интеллектуальная система он очень умный. Поддерживает. Он очень умный. Он очень мягко и плавно меняет вот эти показатели давления, чтобы вам, не дай бог, не было дискомфорта. То есть это некий такой компрессор, у которого есть очень много мозга. Да. У него есть ум. Вы знаете, он при этом, да, он обязательно снижает, у него есть функция снижения на выдохе давления, потому что... Он умеет переключаться вниз? Понижать давление? Он понижает давление на каждый ваш выдох. То есть на вдохе он повышает, на выдохе он понижает. На каждый ваш выдох он убирает 3 миллибара из возможных, то есть допустимых, да? У него большой диапазон такой. То есть не только вот через стравливание на маске, как раньше было вот у большинства аппаратов. То есть он именно еще и снижает. Для того, чтобы вам было комфортнее засыпать, потому что, в принципе, когда в нос идет поток воздуха, а минимальный напор это 4 миллибара, это достаточно серьезный поток воздуха. И для того, чтобы вам было комфортнее засыпать, у всех разные грудные усилия, у всех разная глубина вдоха, да, он и убирает на 3 миллибара вот во время выдоха вот этот поток, то есть снижается. Да. И еще раз говорю, у него большой диапазон разрешенный, то есть с 4 до 20 миллибар он может подавать давление. Обычно доктор после того, как пройдена диагностика, и явно, что степень там, допустим, средняя, и 20 миллибаров не нужно просто. Мы убираем верхнюю границу, снижаем ее до того уровня, который доктор прописал. Да? И в этом вот разрешенном коридоре аппаратик всю ночь качает воздух абсолютно бесшумно, он зажигается на первые несколько секунд, потом он гаснет, у него нет шума, нет света, он не мешает спать. Вот это сбоку. Для воды. Это да. Увлажнитель. Это совершенно верно, потому что напор воздуха, который проходит по вашей слизистой в любое время года, не, ну, скажем так, непривычен для нее, да, и довольно, в общем, ощутим. Аппарат, забирая воздух из комнаты, осушает этот воздух на 20% примерно. Поэтому, добавляя воздух, а, собственно говоря, добавляем таким образом, здесь наливается водичка, и она подогревается снизу равномерно. Мы можем выставить нужный процент влажности, который соответствует нужной температуре подогрева воды. То есть зеркало воды, оно испаряется, испарения подхватываются потоком воздуха и уходят в носоглотку. Таким образом легче переносится вот эта вот нагрузка на слизистую. Люди все очень разные, кому-то это подходит, кому-то не нужно. Но эта опция есть по умолчанию, потому что лоры очень тревожатся за людей, которые не пользуются, да, например, вот увлажнением. Потому что слизистая может ответить по-разному. Если ее все время протирать наждачком, она может по-разному себя повести. Воспалиться что-нибудь. Ну, что-нибудь там. Оно нам надо, оно нам не надо. Возвращаясь к телемедицине вот. И к его умным мозгам. Что он умеет отдавать вовне? И как? Значит, первое и самое распространенная на данный момент это флешечка, да, которую можно принести доктору. Ее можно принести доктору. Ее можно, сняв с нее информацию. Единственная сложность, ее надо заархивировать, потому что огромный массив информации здесь собирается. Ее можно отправить по электронной почте с фамилией доктору или даже мне. Я не доктор, но я, расшифровав с помощью программы, во-первых, отправлю ответ пациенту,
доктору, совершенно верно. Который поставит уже диагноз. Который скажет, хорошо, вот здесь все хорошо, мне здесь все нравится. Если я сразу вижу, что, например, количество остановок превышает допустимую норму, что аппарат все время работает на верхнем пределе, я даже не буду затевать вот эту круговерть с консультацией. Я сразу скажу, идите к доктору, вам нужно может быть, перенастроить аппарат, понаблюдайте, что у вас не так. То есть эта карта памяти, она год собирает информацию о каждой ночи с количеством остановок, с утечками. То есть если человек не понимает, почему он просыпается, вот он спал себе спокойно, и вдруг он начал просыпаться от сильного ветра, и он не понимает почему, то ему даже, скажем, можно, показав ему самолет, я могу ему сказать, что у вас утечки пошли из маски, у вас, скорее всего, маска начала пропускать воздух, а аппарат пытается компенсировать эту утечку, чтобы доставить воздух в дыхательные пути. Соответственно, доктор в любой момент по желанию пациента с любым там согласованным графиком, они договариваются после того, как пациент начал уже терапию, эту принимать. Он говорит, доктор, я вам буду раз в месяц присылать свои данные, буду собирать о себе медицинскую статистику. Таких людей немного, которые были бы настолько дисциплинированы, но они есть. Пожалуйста, аппарат дает такую возможность. Через год он начинает замещать информацию. Почему неплохо было бы в течение года несколько хотя бы раз снимать с карты памяти информацию и собирать ее у себя, потому что таким образом видна динамика. Да, с чего мы начинали это? Помимо карты памяти. Помимо карты памяти. В этом аппарате, в этой модели аппарата есть теоретически. А мы давайте по возможности. Мы будем без привязки к нашим юридическим. Без То привязки. есть, что аппарат умеет? Вот так аппарат умеет аккумулировать информацию, вот ту же самую, о том, как спит человек, пользующийся им, и по Bluetooth отправлять его на определенный сервер, где этот объем информации аккумулируется для доктора, который вдруг интересуется. Он уже может в онлайне посмотреть данные. Конечно. Он может, опять-таки, в соответствии с каким-то графиком, он может это делать по просьбе пациента. Это и это не пациент собирает о себе медицинскую статистику, а аппарат аккумулирует, отправляет на сервере, это все собирается. Мы тут должны, наверное, такой дисклаймер дать, что это идеальное государство, и закон, это не касается работы закона о телемедицине, принятого в России. Нет, это не касается. И, может быть, мы немножко развеем иллюзии, о том, что там о людях думают, а у нас не очень. Потому что эта опция прежде всего сделана для того, чтобы страховая компания, которая там, могла контролировать пациента. Конечно, получив информацию, что у человека есть проблема вот этого характера, страховая компания покупает для него аппарат. И продает ему за полцены, условно, там в разных странах от разных страховок это зависит, но человек не купил его за полную стоимость. Но страховая компания, вложившая в этот аппарат деньги, имеет право знать, пользуется ли человек. Или просто так она подарила. Потому что он, например, взял аппарат за полцены, а потом он все равно ходит к доктору, и они оплачивают еще и доктору. Хотя могли бы не платить, потому что аппарат уберет утренние головные боли, ту же самую гипертонию, Что оплачивать, когда телемедицина есть? Вот. То есть это опция, которая помогает страховым компаниям следить за своим имуществом, помогает пациенту вообще не включать голову про себя, потому что в любой момент он знает, что ничего ему не надо. Где-то есть контроль. Где-то есть аккумулятор информации о его ежедневном самочувствии. Вот с точки зрения СИПАП-терапии. Но опять-таки не стоит на месте научная мысль. Вот эта штуковина весит 3 килограмма. А здесь у нас здесь у нас 300 граммов. Почему мы рядом поставили телефон? Потому что здесь уже можно самостоятельно с приложением видеть. Я так подозреваю. Самостоятельно условно, потому что все равно при любом раскладе клинические настройки, то есть настройки врачебные, либо устанавливает сам доктор, либо устанавливаем, допустим, мы, прошедшие обучение у производителя, имеющие на это право по рекомендации доктора. Пациент здесь имеет возможность, нажав на кнопку на смартфоне, увидеть, вы спали сегодня на 85 баллов.
есть такая игровая какая-то история. Некий вариант караоке. Если ему интересна какая-то большая подробность, он может уточнить у врача, и там, опять-таки, в приложении отобразится количество остановок, в принципе, ключевая вещь, да? То есть человек спит с аппаратом, идет воздух по дыхательным путям. Если у него при этом количество остановок больше, чем 5, больше нормы, значит, либо надо менять настроечку, да, либо еще раз сделать какое-то обследование. Может быть, у него, например, центр дыхательный пытается таким образом выровнять то, что он считает нормой в соотношении кислорода и углекислоты. Но тогда это должно пройти в течение там, условного месяца. Да? Где-то адаптация какая-то пройдет. Да. Но это же не заменяет вот стационарный аппарат. Это все-таки же travel-версия или как? Ну, понимаете, это... Вот это уже дело вкуса. С моей точки зрения... Можно полноценно заменить? Он абсолютно полноценен по характеристикам рабочим. То есть вот этот дает до 20 миллибаров, и этот дает до 20 миллибаров. Этот настраивается по врачебным настройкам и держит их, и продуцирует. Он включается точно так же от дыхания. То есть человек надевает маску, начинает дышать, аппарат включился. Человек снял маску, аппарат выключился. Да? Здесь есть одна особенность. Здесь нет банки с водой, как вы видите. Здесь для типа маски носового или канюльного используется специальный увлажнитель. Это фильтрик тонкой очистки. Вот сюда заходит воздух. Вот сюда заходит воздух через вот эту решеточку. И здесь вот стоит такой специальный фильтр, который задерживает мелкодисперсную пыль. У него вот эти фильтры, которые вставляются в шланг, они улавливают влагу из выдоха и обратно отправляют. То есть как такая рециркуляция своего рода. Совершенно верно. Этот не требует никаких дополнительных вложений, кроме чистой водички каждый вечер. Здесь надо покупать не этот фильтр, фильтр очень, да. А вот эти вот фильтры для увлажнения маленькие, их нужно покупать и менять раз в месяц, даже если вы целый месяц им не пользовались. Они очень гигроскопичны, они влагу насасывают даже из воздуха. Он чуть шумнее. То есть этот совсем бесшумный, этот, знаете, такое уютное сопение продуцирует, потому что у него маленький воздухозаборник и место, где у него не только вот из маски выходит воздух, да, а место, где он из шланга выбрасывает осушенный воздух. Я почему-то думал, что это все-таки вот, чтобы соседей по самолету не беспокоить особо. Безусловно. Вот смотрите, когда вы куда-то едете, вся амуниция. Это вот от маленького. Да, это от маленького. Вот это все, что нужно для того, чтобы аппарат был. То есть здесь электрическая часть, здесь шланг, здесь маска, здесь система крепления, которая позволяет, он же очень легкий. И чтобы где-то на столике вы его поставили, не сдернули во время сна, есть предусмотрена специальная система крепления. Ну да, она условно приклеить, да, ну на время. На скотч. Нет, система крепления, она посерьезнее, чем скотч, это точно. То есть и это, собственно говоря, все. То есть это все вместе весит около килограмма. Да, прям такая милая, приоритетная сумка. Вот это, ну так посерьезнее. Это посерьезнее, это около 3 килограмм весит со всеми, так сказать, причиндалами. Но зато этот собирает о вас ежедневную информацию. С этим уже на отпуск недели 2 можно ехать. Честно сказать, ездят и с этим. Самолет, мы даем специальную бумагу о том, что это медицинское оборудование, которое требуется человеку, чтобы не было никаких вопросов. Хотя, в принципе, все авиакомпании знают, что такое СЕПАП-аппарат. Ну да, сейчас вроде уже так спокойно пропускается. На всякий случай пускай будет бумага, и она никогда не повредит. Просто этот аппарат, конечно, это уже из разряда... Привлекательнее. Вот компактность, она привлекает. Компактнее, уютнее, скажем так. Ну и опять же, то есть, да, вот кнопочка Bluetooth. Bluetooth, совершенно верно. Можно посмотреть, что в приложении происходит. Можно, наверное, расшарить, да, как ты спал сегодня. Нет, вот для, скажем, вот на первый взгляд... Соцсети не позволяют? Нет. Поделиться? Нет, поделиться наверняка можно. Так глубоко я не заглядывала, но, скорее всего, поделиться можно. В любом случае, этот аппарат тоже по Bluetooth информацию доктору отправляет. Хотелось бы, конечно, на тот же сервер.
Но здесь, наверное, пока такая юридическая особенность нашей страны и особенность нашего закона о телемедицине и обмене данными. Да, они должны быть защищены максимально, они должны и в процессе передачи быть защищены, да. Ну, пока ждем. У нас с вами пока нет, собственно говоря, не определено даже, где будет стоять этот сервер. Пока ближайший к нам сервер, который работает вот с этой телемедициной, находится во Франции. Поэтому она пока для нас Поэтому она для не нас, очень. она для нас с вами пока в режиме вот этой вот карты памяти. И к своему доктору. Здесь, Да, в России. совершенно верно. Опять-таки, совершенно не обязательно приезжать к нему с этой картой. Да? То есть снял информацию, сам не можешь, попроси ребенка, ребенок не может, попроси соседа. Кто-нибудь обязательно поможет, кто-то на работе это сделает, то есть заархивировать это самое сложное, да, и отправить по электронной почте. Не надо отправлять по электронной почте, есть всякие Google диски, куда это все. Есть возможность передать. Есть возможность передать доктору, да, и договорившись с ним, попросив его обратить внимание, получить от него информацию. Вы спите отлично, вам ничего не надо менять, я вас поздравляю. И дальше, если у человека есть, продолжаются какие-то проблемы сочетанные, да, он уже, исключив этот фактор риска, спокойно решает их продуктивнее и, ну, скажем так, ну, результативнее. Вот. Разобрались немножечко мы с том, что можно делать удаленно, что не удаленно. Давайте вот для неофитов такие простые вещи, да? CPAP, AutoCPAP, iCPAP, что там еще бывает? Хорошо. Зачем это все придумано, этот ряд, и вообще Потому что из чего выбирать? Вот, AutoCPAP это уже, скажем так, подарок нашего времени, да, потому что начиналось-то все с простых CPAP. Что такое простой CPAP? CPAP это английская аббревиатура подачи воздуха до постоянного давления в дыхательные пути. Вот. Ну, и аппарат, который у нас сейчас вообще стоит очень демократичные, там 47,5 тысяч, да, это простой CPAP, который, работает вот с тем же снижением давления на выдохе, то есть как комфорт он человеку дает, а работает он следующим образом, то есть вот пройдено обследование, вот если ему только настройки надо задать. Ему надо жесткую настройку, то есть доктор должен понимать, что у человека вот такая степень апноэ, она требует вот такой цифры давления. И аппарат запрограммирован таким образом, что он дает время на засыпание на маленьком давлении, человек спокойно засыпает, все то же самое. Аппарат, маска, он даже выглядит так же, как автомат. Он просто потом плавненько поднимается до выставленной циферки и дует целую ночь одинаково. И это выход для тех, у кого нет позиционно зависимого апноэ. То есть если человек храпит только на спине, задыхается только на спине, то ему нужен AutoCPAP, который будет, когда он переворачивается на бок, уменьшать давление. Да. И еще я хотела сказать, что простой CPAP, он не имеет вот этой нашей с вами любимой функции возможности телемедицины. У него карта памяти не записывает информацию, только время, сколько человек спал с маской, и даже количество остановок не записывает. То есть по минимуму. Минимум миниморус. Но, скажем так, для, опять-таки, бюджетного варианта, если нормально подобрано давление, человек спит, он годами будет спать, даже не интересуясь, как он там себя чувствует. AutoCPAP это вот уже, я говорю, наш презент для нашего времени. Это придумано, вот эта вот подстройка под каждый вдох. То есть как только аппарат чувствует, что сопротивление мягких тканей становится больше, он начинает приподнимать давление вот в нужном коридоре. Ну вот все, что он записывает, все, что он, так сказать, дает возможность посмотреть, как каждую ночь вы спите, где собака порылась там. Опять-таки утечки из маски, да, которые сигнализируют о том, что маску, например, пора менять. Потому что аппарат это как хорошая такая инвестиция, он будет жить много. Да, они такие достаточно длительные. Они очень долго играющие. Маски. Когда стоит менять маску? Первое, когда она порвалась или начинает сильно пропускать воздух.
она может не порваться, но при этом деформируется геометрия, контур деформируется, да, и прилегание становится неплотным, и, соответственно, воздух уходит на сторону, аппарат, имея, опять-таки, автомат, если говорить об автомате, он имеет задачу максимально протолкнуть воздух в дыхательные пути. Если часть уходит на сторону, поднимает давление, чтобы компенсировать утечку до 25 литров в минуту. Это много. Прежде всего, маска должна быть удобная, она не должна прилегать вот так, чтобы оставлять, не дай бог, следы. Маска должна лежать на лице достаточно плотно, чтобы не пропускать воздух, но при этом никаких не должно быть намятостей, потертостей, я потерплю. Вот это категорически нельзя, потому что запчастей к лицу нету, кожа нежная, влажная среда, которая все-таки, ну тут теплый влажный воздух. То есть к этому надо относиться очень, к себе надо относиться бережно, а к маске критически. То есть лучше попробовать несколько вариантов для того, чтобы понять, какая модель максимально удобна конкретно для вашего лица, для вашего носа, вот, и для вашей подушки. И как только... Вот это медицинский силикон. Очень нежная и очень дорогая составная часть маски. Ее лучше всего, ну, очень бережно к ней относиться, не тереть, не агрессивными никакими, ни спиртом, ни средством для мытья посуды. Всяко бывало в нашей жизни, поэтому говорю. Но когда маска начинает уже натирать, когда она начинает коробиться, когда она начинает... Не надо пытаться склеить ее клеем, прихватить лейкопластырем и еще какой-то ерундой заниматься. Во-первых, все маски имеют, знаете, очень... Австралийцы, ребята, очень гуманные. Поэтому маски разбираются. Сейчас я... То есть снимается вот эта мордочка. Куски запчастями продаются, и не все надо менять. Не боже мой. Маска стоит... Нормально стоит. Нормально стоит маска, да? Вот можно купить отдельную мордочку, можно купить отдельные вот эти вот шлемики, да? Можно купить даже, скажу вам по секрету, вот такие магнитные клипсики, которые тоже могут, ну, неожиданно потеряться. Да, дети могут снять и что-то такое. То есть вот корпус, он живой, с ним ничего не будет, а все остальные части заменяются. Все можно приобретать отдельно. Можно приобретать отдельно по мере необходимости. Ничего не надо брать впрок. Вот я куплю у вас 3 маски, и пускай они у меня лежат, это здорово, конечно, но во мне всегда борется продавец и нормальный человек. Зачем? Они будут храниться не в нужной температуре, может быть, они будут храниться не в подходящих условиях, потому что медицинский силикон очень чутко реагирует, например, на солнечный свет. Желтеет как минимум. Бог с ним, что он желтеет. Эстетика в данном случае не главное. А вот то, что он становится, структура меняется, он липким становится. Его им невозможно пользоваться, он отвратительно, прям противненький такой. Да, вот это да. Поэтому вот нужно поменять маску. Значит, надо идти по пути ну, здравого смысла. Поменять какую-то часть, это дешевле и правильней. Поменять модель, если это, например, все-таки вот, ну, неудобно. Не да. не твое. Но если она не подходит, надо не полениться, приехать, потратить время и померить все, что есть, чтобы понять, старое все-таки лучше всех или что-то уже вышло, что подходит больше. То есть к этому надо относиться даже бережнее и внимательнее, чем к выборе обуви. Вот так вот. Да. Ну, на лицо, да, не на ноги. Хотя, ну ладно, на лицо. Нет. Ну, не ходим, но спим. Нет. Лицо, знаете, мы носим и будем донашивать, дай бог, сколько нам вот отпущено, поэтому к нему надо относиться бережно и с уважением. Вот. Ну что, на этой прекрасной ноте спасибо вам, спасибо Пафнутий, спасибо зрителям. Мне кажется, получился прекрасный обзор того, что происходит. Всего доброго, до свидания. До свидания.